ситуации с многочисленными человеческими жертвами и то, что это на Украине развивается просто замечательно просто замечательно как-то наши э, стоматологи ушли от этой части вот непосредственно необходимо и нужно для судебной медицины ушли как-то больше дефекта оказания медицинской помощи вот и в свое время был такой сладковский я не знаю он из украины? Да, с украины. Из украины с украины то есть он а, а откуда будет Помню, но плиток... но его первая монография была с 1974 -го года, я помню, такая светлого коричневого цвета, желтенького, да, до сих пор в голове стоит, я помню. Борис, по-моему, Васильевич, Борис Сергеевич. Борис Сергеевич, да? да, да, да. То есть его приятно то, что на Украине это направление развивается и будет двигаться дальше. Значит, вот последнее выступление, связанное с гематомами, для нас очень интересно. Конечно, нужно обосновать актуальность такого исследования для живых лиц, давность гематома. В принципе, там всегда потерпевший еще, если может сказать, может и сказать, когда его ударили по голове. Вот. Но тем не менее, значит, это имеет право на существование, существование, потому что много таких работ существует, связанных с изучением например, гемоглобина и других составляющих гематомы. Вот теперь, пожалуйста, современные методы исследования, инструментальные, дорогостоящие, позволяют так же, определять данные гематомы. Это замечательно. Вот. Я не, не могу не, от, не, не отметить серию работ, выполненных под руководством Сергея Валерьевича Ле, Леонова. Значит, он, смотрите, как объединил-то молодежь с форума для реализации своих научных задумок надо отдать должное на его на его смелости, инноваторству, то что они берут из техники, то что там уже давно решено, вот и объяснено и э, обосновано. Но нужно к этому действительно подходить осторожно. и в этом уже выступали, И вопросы прямо при задавании вопросов было ясно, о чем идет речь. То есть э, всякая терминология из э, технической литературы должна использоваться очень осторожно в медицине. Значит, и сугубо применительно, только там не нужно нам неологизма, значит, и в то же время нам не нужно э, не использовать то, что уже давно использовано и объяснено. Зачем нам э, объяснять то, что уже давно об, объяснено э, в технической литературе, скажем, в технических специальностях. Зачем? Ну и в то же время, еще раз говорю, должны быть какие-то пределы. Вот девушка выступала последняя по кровопотекам кожи. Она говорила, что о прогибе кожи. Ну, кожа не может прогибаться. Она может только растягиваться. Вот. И, вероятно, так. То есть ну, это уже не, вы не следите, как бы бывает, вы все это по молодости. Но молодость, да. это, такой, это такой недостаток, который быстро проходит. Поэтому со временем, веро, вероятно, вы выйдете на нормальная позиция, и правильно говорил Александр Иванович в вопросе, что он как, эксперт, как член экспертного совета ВАП будет рекомендовать защищаться по сопромату Но ну, он так, наверное, как бы это сказал. Для того, чтобы вы подумали, что там в основном должна быть, конечно, судебная медицина, специальность. И если вы к объяснению каких-то явлений и морфологии будете привлекать, точные науки, то и только во благо. Но не наоборот, когда мы говорим так, об идентере и все к нему подвязываем. Значит, это неправильно. Это, конечно, там больше сопроматов, поэтому, видимо, он и прав, может порекомендовать защиту в техническом университете. Но там, я думаю, не поздоровится нашего представителя, Если сопроматчики бы здесь сидели и слушали, они, конечно, так скептически, скептически бы к этому отнеслись. Так же, как и мы бы, находясь у них, слышали бы об их теориях инфаркта миокарда. Вот. Поэтому острые вопросы, которые задавались, я считаю, они, они наоборот были очень хорошими. Но медицинский психолог по-своему смотрит на это. Но то, что задавал Александр Иванович, сразу на это отвечал, он просто, так сказать, завершал дискуссию на этом вопросе и четко обозначал свою позицию. Поэтому я считаю, острые вопросы, они должны были звучать, они правильные, нужные. Вот. Но я не буду говорить о, о докладах, с которыми выступила Олеся Валерьевна, и наши там представители другие. То есть все доклады были очень интересны. С удовольствием это послушаем. Это очень интересная конференция. Хотел еще раз поблагодарить организаторов этой конференции, прежде всего и во главе с Бачинским, Виктором Теодосовичем, предоставившим такую возможность приехать, принять участие в работе конференции, в сближении наших э, научно-методических интересов, наших специалистов вот двух независимых государств. Значит, слава России и Украине, их ученым. Спасибо. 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 большое.